не бойтесь. Я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. Молитва в Рождество. 7000 лет прошло со дня творения земли и неба, солнца и луны. И вот теперь людей столпотворения, молящихся в преддверии весны, молящихся в рассвете вьюг январских о том, кто среди них однажды был, рожденный от Отца, не в стенах царских, в хлеву, в пещере. Он и изменил весь этот мир, наполненный страданием, томлением, тоской и суетой. Он грешников земли простил заранее и всех обремененных за собой позвал туда, где нет скорбей, мытарства, а есть любви несметной торжество. И каждый, кто поверил в это царство, молитву встречает Рождество.